по-моему, где-то наверх. Итак, у нас наступает утро! Вечеринка! Танцуем! Ты! Залеп! Я тебя слышу, давай, давай. Очень расстроена. Мэрин очень грустна от того, что здесь грязно. Не грусти, подруга, а то грудь не будет расти. Сейчас все уберем, и твое настроение улучшится. Раз, два, три, метла все убери. А где моя метла? Наверное, я чисто потеряла метлу. Теперь здесь все время будет грязно. Мэрин очень плохо. Мэрин будет плакать. Господи, ты все время плачешь. Ты что, внучка Чиполлино? А что все время плакать? Нет, внук. Ты лучше подумай, кто мог украсть мою метлу. А, это здоровяк Сильва. От него хорошего не жди. А ну, признавайся, ты украл мою метлу. Зачем мне нужна твоя метла, когда есть твоя подружка Мэрин? Ты до сих пор не хочешь изменяться?
берешь бревно и идешь в кровать. Чего там, твое метло? Муж мой, метло, спасибо, проси все, что хочешь. Все, все? Все, все. Да я хочу свидание с Мэри. Забирай, забирай. Жанна. Жанна, я нашла свое метло. Я все осознала. Ты готова идти?